имя Отца и Сына и Святаго Духа. С праздником Отцарине Отцы и Честные Матушки, Братья и Сестры. Сегодня Православная Церковь отмечает Благовещение Святой Богородицы и Песна Девы Марии. Великий и радостный праздник, особое событие в истории всего рода человечества. Сегодняшний праздник лежит в ряду промыслительных действий Бога по отношению к человечеству. Когда Адам и Ева согрешили и были изгнаны из рая, Господь как бы в утешении говорил им, что придет время, семя жены сотрет главу древнего мира. Говоря о том, что сила сатаны будет низвержена, что вновь восстановится союз человека с Богом. И от Адама и до Рождества Господа и Бога нашего Иисуса Христа. Все человечество ожидало, когда эти божественные пророчества воплотятся в истории человечества. Начиная от Рождества Пресвятой Богородицы. И вот мы слышим сегодня, как Архангел Гавриил приходит в Богородице и говорит ей – радуйся! благодатная Господь с тобою, благословенна ты в женах. Господь избрал себе ту, через которую валил прийти в этот мир. Человечество, как будто дар самому Богу, представляет Пресвятую Богородицу чистую и непорочную девицу. как некую жертву Богу. Бог через Пресвятую Богородицу приходит в этот мир, чтобы себя принести в жертву за весь род человеческий, чтобы на Голгофе умереть и своей кровью омыть тот древний грех и растерзать древнее рукописание. Невероятное по глубине события которые невозможно до конца осмыслить. Но тем не менее мы видим, как сбылись те события. Из войны, из тысячелетия в тысячелетия, люди, все человечество готовилось к пришествию Мессии. От события к событию, как будто весь мир готовлялся к тому, что в нем явится Бог. И вот Христос приходит, и вся история человечества навсегда меняется. Теперь Царство Небесное открыто, и всякий верующий во Христа, и жаждущий Царство Его наследует. Когда Архангел Гавриил говорил свои слова благовествования Пресвятой Богородицы, мы Видим не просто юную девушку, мы видим мудрого человека, богобоязненного человека, который, не смутившись пришествия ангела, но тем не менее рассудочно спрашивает его, как будет сие, если я мужа не знаю. И ангел говорил, вся сила Божия найдет на тебя, и зачнешь. И родишь Сына, и назовешь имя Ему Иисуса. И слышим ответ Святой Богородицы. Все раба Господня, да будет мне по слову Твоему. Помним еще одно событие, когда Архангел приходил к другому человеку, священнику Захарии, который с на Елизаветой. Замотаревших в своих годах, то есть уже ставшие престарелыми, не имели детей. И когда ангел возвестил Закарии о том, что его жена Елисавета зачнет и родит сына ему, он не поверил. И за неверствие его был наказан немотой и был немым до тех пор, пока его сын по обетованию ангела не родился. умудренный годами первосвященник, который в храме встречает ангела и не верит ему слову, и юная девушка, которая, видя ангела, принимает все как волю Божию и вручает свою судьбу самому Богу. В Древле был еще один пример такого послушания Богу когда Господь, явившись працу Аврааму, сказал ему, чтобы он взял своего сына Исаака, возвел ему на гору, и там на горе принес ему, Богу живому, своего сына в жертву. И видим, как Авраам безропотно берет своего сына, берет дрова, берет нож и идет на гору. Таковое безропотное следование воли Божией – это пример того, как человек должен поступать, не полагаясь на свои силы, не на свое рассуждение, а во всем повинуясь воле Божией, следуя Его заповедям и следуя Его Слову. Тогда, когда Авраам пришел со своим сыном на гору, развел огонь, и уже занес нож, чтобы принести своего сына в жертву. Свершилось еще одно древнее событие. Как бы человек показал Богу, что он готов своего сына по Слову Божьему принести Богу в жертву. И вот сегодня благодать... Духа Святого сошла на Пресвятую Богородицу, и она зачала Сына, которого родит, в мир придет Спаситель, который как бы в ответ на шествие Авраама на гору пришел в этот мир, чтобы принести себя в жертву за человека. Отец Небесный отдает своего Сына Единородного в жертву за грехи всего рода человеческого. По великой любви Божией к нам грешным, Господь идет, спасает нас. Господь идет умереть за нас. Господь идет открыть нам свое царство. Господь не оставляет человечество и протягивает всем нам свою руку. Как важно следовать Слову Божьему. Только вдумайтесь, если бы тогда Авраам отказался принести в жертву Богу своего сына. Ежели бы Пресвятая Богородица не сказала тех слов Архангелу Гавриилу, как бы повернулась история всего человечества. Но именно в таких моментах нашей истории открываются самые лучшие стороны человека, а именно его связь с Богом его желание жить с Богом, Его потребность повиноваться Богу. Хочу обратить внимание, как пророчество Божие, как Его промысел в жизни человека свершается. Ведь в нашей жизни бывают те или иные события, на которые мы как бы не обращаем внимания. Но вот проходит какое-то время, мы духовно возмужаем и вдруг видим что все, что нам было необходимо для жизни, паче для спасения, Господь давным-давно нам приготовил. И оно всегда лежало рядом. Нам нужно было только это увидеть и протянуть в свою руку. Все, что нам необходимо, Господь промыслительно нам дает. И этот промысел направленный, как и древний промысел Божий в деле нашего спасения. И повалит Господь, чтобы его дети мы не погибли, а наследовали Царство Небесное. И сегодня очень важно каждому из нас сказать Богу те слова, которые сказала Пресвятая Богородица. рабы твои, Господи, и пусть нам будет по Твоей благой воле. Представляя Пресвятую Богородицу, вознося к ней свои молитвы прося, чтобы она в эту лютую годину испытания нашей родины и нашего народа покрыла всех нас своим номофором, будем всегда помнить, что лучшее служение Пресвятой Богородицы это исполнение воли ее Сына. Лучшее, что мы можем сделать для Пресвятой Богородицы, это жить по заповедям Ее Сына. Лучшее, что мы можем сделать для Бога и своего спасения, это всегда верно повиноваться воле Божьей. И тогда, видя нашу веру, видя нашу любовь к Ее Божественному Сыну и нашему Богу, и Богородица никогда нас не оставит. Всегда будет слезно молить своего Сына, чтобы и Он нас не оставлял и милого. Всегда будет покрывать нас своим помоходом. Да, молитва будет предстательствовать за нас и за весь род человечества. В этом праздник Благовещения Пресвятой Богородицы и мы будем верными раввами Господа и Бога нашего Иисуса Христа. Будем следовать за Ним словом своим и делом своим всей нашей жизни. Возжелаем же и мы Царство Небесное и спасение. И пусть невосердный Господь, наведя нас, по всем перипетиям этого жизненного пути в материальном мире и нас, как наследников своего Царства Небесного. Воскликнем же со всем миром, радуйся благодатно, Господь с тобою. Аминь.